Всем привет! Сегодня 24 марта. Ветер дует, солнце светит. Вон, какое солнце. Панели работают. Сейчас покажу, сколько потребляется. Итак, дома потребление 845 ватт. 840. Работают панели. Работает ветрогенератор. Мощность приближается к 2 киловаттам выработки. Когда мощность выдает хороший ветрогенератор, солнечные панели немного отрубают свою мощность. Сейчас покажу, как все это работает на контроллере. Вот видно самодельный контроллер для одной ветки солнечных панелей. Когда начинает мигать светодиод, это значит, что он отрубает на какое-то время эти солнечные панели. Сейчас пока идет работа от ветрогенератора. Это вторая ступень притормаживания, демпферная, так сказать. Это заводской обычный шим солнечный. — 730 ватт сброс на полы. Вот видно, притормаживание срабатывает. И видно, как начинает помигивать, включать-выключать питание от солнечных панелей. Все работает идеально. Никаких тебе бум по башке и бац по аккумуляторам, там, как один дурачок показывал. Почему не хочу больше связываться с МППТ? Потому что очень часто они стигают. Не только китайского производства, вот эти манки Blue там, или как он называется, а также и фотоны. Вот эта система, она намного проще, надежней, а по мощности, я сказал бы, вообще ни в чем не уступает. Мощности одинаковые, я скажу, даже у шим контроллера они больше. Потому что я сколько смотрел на ПВМ, этот МППТ, и сколько потом, когда увидел, что когда подключил панели вот к этому контроллеру, я увидел, сколько он выдает на самом деле. Через него, точнее, выходит по мощностям. Вот такие вот дела. Давайте еще раз посмотрим, какие там мощности выдаются у нас. Вот так вот. Если дома еще сейчас что-нибудь включу, мощность будет выше 2,3. А так все хорошо. Все, всем пока.